Турецкой республике исполнилось 93 года. Впервые страна массово отпраздновала праздник после почти двухлетнего террора в крупных городах и попытки государственного переворота в июле этого года. День республики в Стамбуле видела Эмине Халил. В Турции сторонники республики массово вышли на улицы 29 октября. В этот день, 93 года назад, Мустафа Кемаль Ататюрк объявил о превращении Османской империи в Турецкую республику. По проспекту Ватан прошел двухчасовой парад. Вслед за военными в нем приняли участие представители всех тюркских народов. Вечером в районе Бешикташ прошло факельное шествие. Десятки тысяч людей прошли 2 километра с турецкими флагами. Сторонники республики уверены, что вместе с изменением государственного строя Турция получила свободу. А первая успешная демократия в мусульманском мире привлекла к ней интерес во всем мире, уверены турки. Мы не сможем прожить без республики. Выражаем благодарность тем, кто подарил нам эту республику. Это подарок нам от Ататюрка. Это помогло нам стать самими собой. Теперь она знает весь мир. Это подарок от Ататюрка, поэтому мы очень взволнованы. Главным достижением последних 93 лет турки считают равноправие женщин. Избирательное право турчанки получили раньше многих европейских женщин, а доступ к образованию изменил облик Анатолии. В первую очередь, этот праздник является символом того, что у женщин появились права. Светская республика дала нам, женщинам, право выбирать и быть избранными, что в свою очередь является важным аспектом для развития Турции. Женщинам особенно важно быть независимыми. Если мы находимся здесь, то это благодаря тому, что Турция стала республикой. После становления республики все стали равноправными. Именно благодаря этому мы научились быть сплоченным народом. Конечно же, судьба нашего государства в руках молодежи. Наш долг — быть достойными гражданами. Турция прошла непростой путь, пока дошла до наших дней. Отныне будущее Турции зависит от молодежи. Демократия, светское государство. Наш долг — сохранить это все. В Анкаре в честь праздника республики посол Украины в Турции Андрей Сабига под звуки украинского гимна вручил президенту Турции Реджепу Таyyипу Эрдогану поздравительное письмо. В связи с попыткой государственного переворота этим летом празднования, посвященные Дню Республики, в этом году отмечались не так масштабно, как раньше. Однако это не помешало людям веселиться и отметить этот праздник с хорошим настроением. Эмине Халил, Владлен Мельников, Заман, АТР, Стамбул.